продаже имеется задняя передача, мост на мотоцикл Урал. Состояние шпилек у него такого вот состояния. В принципе, неплохого состояния. Кардана вот такой вот. Сейчас, секунду. Это побелка, если что. Сейчас я оботру. Состояние кардана вот такое вот. Это тоже побелка. Шлицевая хорошая. В принципе. Состояние задней шестеренки вот такое. Возможно, продажа как с карданом, так и без кардана. Вот. Колодок в комплекте нету к нему. Есть еще тяга тормозная в комплекте с ним. Правда, втулка тут какая-то поломанная. Если кого-то заинтересует, возможно, продажа, авито, доставка любым другим удобным для вас способом. Всем удачи и пока.